Всем здорово, народ. Очень многие думают и постоянно спрашивают, кто же сильнее в прямом столкновении. Анхолик, Блад ДК, Гибрид ДК, может быть даже Фрост. Так вот, сегодня я играл катки 1x1 против всех этих ребят. И последняя, которую я сегодня покажу в видосе, была просто умопомрачительная. Я играл против Блада, у которого было 50 тысяч хп. Вот такой вот боец против меня вышел. Поэтому всем приятного просмотра. Погнали. Начнем с базы, начнем с классики. Я играю за Анхолика, против меня также будет Анхоли ДК в противниках. Кстати, если вас интересует гайд Анхолика, ссылка первая в описании имеется. Погнали смотреть, что здесь происходит. Ну, во-первых, я всегда люблю начинать с лужи, чтобы дополнительную силу рун сразу получить. И вот по поводу зеленки. С одной стороны, ее, конечно, хочется отдать в самом начале, но с другой стороны, тогда, когда идет призыв Гаргулии у вражеского ДК, у вас уже нету этого щита, и весь урон от него вы будете впитывать. Но данную... Не знаю, это ошибка, не ошибка, но в целом, в общем, это действие совершил вражеский Анхолик. Он также потратил зеленку в самом начале, и всю мою Гаргулью, вы видите, он впитывает лицом. Она просто бьет его, я отхожу подальше, чтобы он не смог, соответственно, удар смерти заюзать, и после этого он проиграл. Вот такой вот был первый бой 1x1, довольно быстрый. Вообще, при дуэли ДК против ДК нужно бегать всегда во власти нечестивости. Нет смысла начинать дуэль во власти льда. Вы ее переключаете только тогда, когда вам нужно сильно хилиться, когда вас прям пробивают, и вы понимаете, что вы не вывозите, хпшка улетает. Тогда есть резон переключиться на власть льда, но видите, я не успел после прошлой дуэли отойти, мне нужно было макрос поменять. И по факту происходит, кстати, то, о чем я и говорил. Видите, я сейчас зеленку нажал только после призыва вражеской Гаргульи. И по сути, все действие зеленки мы танкуем ее урон. Пробивать через зеленку она не может. Это первый положительный момент. Второй положительный момент — это то, что она нам дает силу рун дополнительно. Она же дамажит в зеленку, наносит магический дэмэдж, нам с этого капает сила рун. Это прикольно. Вражеский же ДК зеленку уже потратил, и я только сейчас призываю Гаргулью. Она начинает по нему стрелять, и этот урон уже он захилить не может. Умом. Единственное, что мне стоило переключить власть нечестивости в самом старте, но я, опять же говорю, профокапился после прошлой своей дуэли, не успел переключиться. Anyway, видите, она сломала ему все лицо. Он не может захилиться, я под конец уже решил ее съесть, чтобы точно никак не умереть. Ну, здесь мы его добиваем без проблем каких-то особых. Ну и давайте с вами немножечко пофанимся. На самом деле встретить Фрост ДК в рандоме это практически невозможно. За них, очень мало людей играет, очень мало. Они... объективно слабые, самые слабые из всех ДКшников, которые вообще могут быть в ПВП. Но у них есть стиль. Вы сразу понимаете, что игрок за Фрост ДК шарит. Он знает, что такое стиль, он знает, что такое красота, и к нему только уважение. Ко всем Фрост ДК максимальное уважение, да. Вы, скорее всего, проебете бой, но зато вы сделаете красиво. Соответственно, основная фишка при игре против Фрост ДК — это постоянно спамить в него оковы, не подходить к нему в упор, и можно даже половины лица здесь. Можно вообще не потерять от него хпшечки. Он один раз к себе грипнет, там, не знаю, и пока у него зеленка активирована, он еще живой. Но после того, как у него заканчивается зеленка, все. У нашего друга, у нашего Фроста был еще один шанс себя проявить. На самом деле у него было 4 шанса, но они все выглядели одинаково. К сожалению, он чисто физически ничего сделать не мог. Это факт, который нужно принять и с ним дальше идти по жизни, как-то вот с этим пытаться смириться. Я из уважения к нему чисто в милишку захожу, начинаю с ним по-мужицки разбираться, на кулачках, как говорится, без всяких вот этих вот беготней не занимаемся, в общем. Ну, естественно, призываю своих друзей, чтобы они мне помогли с ним разобраться, и под немоту убиваем противничка. Гибрид ДК, значит. Смотрите, какая здесь ситуация. Вообще, это мой самый нелюбимый вариант ДКшника. Я за него играть принципиально как-то даже не хочу, если честно. Ну, то есть, да, я пробовал, но опять же, смотрите. У тебя нет Гаргульи из ветки Анхолика. Из ветки Блада у тебя нет танцующего рунического оружия, у тебя нет удара в сердце. А чем ты, собственно, противника убивать-то собрался? То есть, да, ты немножечко повышаешь себе выживаемость по сравнению с обычным Анхоликом. Но все, что ты можешь, это кидать кайлы, твои дотки не диспелятся, и все. То есть ты чисто там, окей, у тебя еще питомец есть твой, да, вурдалак, хорошо. Ну вот он накинул на меня кровавую метку, да. Ну просто я его сейчас не бью, жду, пока она пройдет. И после этого все равно ломаю ему лицо. Эта кровавая метка ему не помогает. То, что он там захват рун может сделать лишний раз и подхилиться, тоже особо ему как-то не поможет. Ну типа, да, вот он захилился, вот он бета съел. Но в Анхолике я тоже могу прекрасно хилиться, если честно. Как минимум при дуэли с ним. Это 100%. То есть перехилить чисто ударом смерти весь дэмэдж с гибрида можно элементарно. Сейчас я просто его к себе не подпускаю, чтобы он не захилился лишний раз, и добиваю все.
Итак, пацаны, момент, который вы все так долго ждали. Жесткий флекс сейчас будет против Блада, у которого 50 тысяч хп. Окей, 47 600. При том, что у меня 34 тысячи хп всего лишь. Значит, смотрите, какая самая главная суть при вот такой вот дуэли. Это очень вовремя понять, что против тебя все-таки Блад ДК играет. Я почему-то в моменте, не знаю, не обратил на это внимания и думал, что против меня Анхолик. А потом такой смотрю, у него какие-то кровавые черви появились туда и сюда. И потом смотрю, у него 55 тысяч хп в моменте. И такой думаю, что что-то здесь нечисто. Наверное, я все-таки буду играть с ним поаккуратнее, по книжке, так как надо. А как надо, спросите вы. А просто спамите в него оковы и к себе не подпускаете, все. Ну, это если вкратце. Кстати, на бусте я сейчас сделаю разборы этих каточек, каждый из них, прям максимально подробный, конкретный. И если вы вообще в целом хотите смотреть на мои разборы арен, то welcome на бусте. Там и Солоки я разбираю, и за Анхолика, и за Бладдека, в общем, за всех этих братанов. Но тут смотрим, что происходит. Он пытается выжить, нажимает на меня кровавую метку. По сути, он уже все отдал на захил. Он отдал кровь вампира. Он отдал кровавую метку. Все, что у него остается теперь, это его кровавые, удары смерти, опять же, которыми он вампирится. Ну и питомец, которого он может постоянно кушаться. По-моему, он еще питомца не съедал. То есть один раз он себе почти фулл хп восстановит. Но то, что у него 48 кусков хп вообще в целом суммарно, это прям пипяу. То есть чел в выносливость как-то закачался или что? Что? Кто он? Кто ты, воин? Почему у тебя так много? Подожди, у него еще одна кровь вампира уже откадешилась. Аж шалеть. Вот так вот и живем. То есть Блад ДК — это нормальная тема. Супер адекватная, тем более на Сирусе можно спокойно играть, получать удовольствие, кайфарики и так далее. Можно побеждать. Зачем играть за гибрид ДК, если есть чистокровный Блад, скажем так? Не вижу ни одного плюса у гибрида. Я понимаю, зачем это берется. Чтобы у тебя были кайлы более дамажащие, и чтобы твои дотки не диспелились. Но как будто бы это мелочи по сравнению с тем, что может творить Блад. Вот такой вот фуловый, прокачанный Блад. Там и выживаемость огромная, и дамаг тоже шальной. И то, что там твои дотки диспелятся, это вообще никого не волнует, если честно. Значит, противостояние у него со мной лютое. Но я понимаю, что вот здесь, скорее всего, я уже его победил. Если сейчас его к себе не подпускать, он захилиться не сможет. Совершаю небольшую ошибку, я решил сам подхилиться, мне этого делать было не нужно. То есть я подхилился, но он подхилился еще больше, потому что у него в целом-то и хп больше. Посмотри, сколько он себе завампирил. Лям 800 чел нахилил. Лям 800. Какие у нас итоги, пацаны? Как по мне, Анхолик все-таки самый сильный из ДКшников для ПВП. Я это говорил и про Солоки, и по дуэлям я тоже так считаю. Как минимум, когда мы говорим про дуэли ДК против ДК, да, здесь Анхолик явно фаворит. Ну, смотрите, против Блада и против Враста у вас, по сути, геймплей один и тот же. Вы спамите оковы, и если у вражеского ДК нету гриппа, нету зеленки, он до вас дойти никак не может. Сократить между вами дистанцию невозможно. И вы просто издалека спамите в него кайлы, которые у вас дамажат больше, поскольку вы Анхолик. Ваши дотки дамажат больше, висят тоже дольше. И противник тупо гниет. А захилиться он не может, потому что, опять же, чтобы им подхилиться, ну да, они нажмут там кровь вампира, я не знаю, кровавую метку, там в это все доджите и так далее. А потом, самый главный, это захил, который постоянно у них есть, который не привязан к кулдауну, это удар смерти. А нажать они его тоже не могут, потому что они в упор к вам не подойдут. Соответственно, вы тупо его переживаете, ну как бы издалека. Дальний бой. Анхоли ДК — это маг на средней дистанции, как говорится. Все, кайлами спамите, дотки гниют. Противник умирает. Когда мы говорим про зеркало, то есть Анхолик против Анхолика, ну здесь все решает, очевидно, как вы кнопки нажмете. Кто больше ошибок совершит, тот проиграет. Кто грамотнее и точнее выдаст свой прокастик, тот и выиграет. Если остались какие-то вопросы, переходите на Бусти, пишите мне там в личку. Можно и о консультации договориться, если она вам нужна. А также не забывайте, что у нас есть телеграм-канал. Все ссылочки в описании. Всем удачи. Всем пока.